Зазвучит песня, написанная по просьбе моего старшего сына, когда он еще был маленький. Подошел ко мне и сказал: «Мам, ну напиши хоть одну веселую песню». И дал мне сборник стихов, которые мы читали, на рифмы матушки Гусыни, английская народная поэзия. Я, говорит, тебе и стихотворение нашел. У меня, конечно, веселое все равно не получилось. Но мы любим эту песню. Называется «Есть у Мэри муженек». Есть у Мэри муженек, ай-яй, меньше, чем твой пальчик. Мэри прячет муженька, маленький богачик. Посадила на конька, ай-яй, воронова с челкой. И послала муженька, о-о-о-о-о, в город за иголкой. Шила брючки свои, заключительные аккорды. Спасибо вам большое за то, что вы.